Всем привет, ребята! Сегодня мы будем играть в игру Метель. Я просто не вовремя включил запись и... Так, отмычка. Так, отмычкой мы открываем. Так, хоп-хоп-хоп. Так. Нет электричества. Угу. Так, меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся вечером в жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта. Но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего я попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Надеюсь, что я нашел путь к спасению. И скоро этот кошмар закончится. Пароль: север, запад, юг, восток. Так. Понятно. А, сюда можно зайти. Вот блин. Вот блин. Ладно. Походу мне капец. Так. Давайте теперь попробуем по... Ага. Молоток. Что, блин? Что? Я надеюсь, он не заметит. Что тебе надо? Все так. Вот, блин. Я не могу свалить. Вот ё-моё, вот такая. Ладно, календарь. Блин. Так, что? Ящик на замке. Угу. Все. В смысле нет электричества? А, тогда вот. Ну, наверное, в этой серии мы еще ничего не сделаем. Ё-моё, я вообще не могу ничего найти. Так, где хоть что-то? А? Где хоть, ну что-то хотя бы? Хоть какая-то фигня. Блин. Ну, серьезно, ну, блин. Так. Опа. А мне это не интересно. Чертежи кирки. Блин, ребят. Тут же ключ. И этот ключ вроде... Да. Так, берем изоленту. Все, изолента есть.
теперь что нам нужно делать? Может, что-то на полу? Нет. Я ж могу электричество врубить. Хоп. Ребята, сейчас я, честно, вроде бы такой вот код. Надеюсь. Пожалуйста. Бля, хамуха. Так, вырубись. Вырубись. Так. Вроде все на месте, ребят. Но это видео будет достаточно долгим. Ух. Но он вроде ничего вообще. Я все вырубил. Да все так. Все так. Дядя, все так. Да, показалось. Пошел вон. Тупой. Так, стойте. Я сжимался. Давайте угадывать пароль. Так. Пропустить за рекламу. Давай. Так, ну пока. Вот я посмотрела рекламу, теперь нам надо... То есть нам надо дверь. Все. И тут сейчас начнется. Так, что это? Там ничего не... Там что, ничего нет? Да. Ничего. Так, но это надо будет потом. Так, что у нас тут? Что это? Паутина. Где это? Так. Не, стоп, включись. То есть двери закрыть. Все. Закрылись? Все, значит. Все, вроде бы все. Хозяин, тебе показалось. Б. Так, стукнись. Все же на месте. Да все так, братан. Да, показалось. Тебе очень сильно показалось. Я прям тебе говорю, тебе прям настолько сильно показалось, что прям нереально. Дверь открыть. Так, что у нас там упало? Рукоятка. Рукоятка-то надо для лифта. Мне же нельзя вот тут пилить. Нет, нельзя. Стойте. Блин. Что это такое? Так, что мне делать? Походу, это неудачная спавна. Гаечный ключ. И для чего он надо? Нет. А может это разрубить? Нет.
Так, нафига мне гаечный ключ? Честно, не знаю. Может... Стоп. Короче, ребята, так и не решил и накосячил. Я попытался включить лифт, но все бесполезно. Так, ну я ничего не делал. Погоди-ка. Да все так. Я тебе говорю, все. Да, показалось. Тупой, неуклюжий маньяк. Так, давайте Wi-Fi будет, если что, включенный. Блин, видимо, здесь без подсказки не обойтись. А я пока посмотрю. И если честно, мне только что такую себе подсказку. И еще типа. Я про ящик забыл. Сейчас мы. Я понял. Блин, подсказку походу нельзя активировать. А нет, можно будет. Туда, кстати, от клетки нельзя будет подходить. Так, кусачки для этого. Да. О, божечки. Так, кирка. Давай закрывай. Стой, где нет, не надо закрывать. Что он нам дал? Лом. Лом нам очень и очень нужен. А знаете для чего? Вроде бы для этого. Да. Отлично. Хоп. И Кира хопа. И у нас есть Кирка. Но Кирка нам тоже надо будет в конце. А пока что мы сделаем? Я не знаю. Стойте. А как? Я не помню, как передвинуть. Раковина прибита к стене. Кирка. Нет, Кирка нет. Нет, ничего, что-то я протуплю, пока туплю, реально, просто туплю. Мужик, давай, говори, давай. Как мне вот это вставить туда? Не понимаю. Ну, полка для... все. Вроде бы. Надо накосячить, он так что-то нам сам сделает. И... Так, что надо сделать? Честно, я сейчас не знаю вообще, что мне делать. Кирка. Да, это Кирка. Зачем гаечный ключ? Не, ребята, тут без подсказки никак. Так, мы продолжаем. Так, что он мне туда ведет? И чё? Это надо было сразу сделать. Ладно, ну и... Вот тут надо, короче, киркой будет проломить его. Так. А теперь быстро. Так, панель, дверь, закрыть. Выключаем панель. Блин, я же выключил. Все, закрылись. Да, и это то, чего я ждал. Он нам принес отвертку. И отвертка надо, чтобы отключить, типа открутить
крышку от унитаза. Все так. Давай. Давай не понтуйся. Не понтуйся. Показывала? Что? Какой я? Вот тот ящик. Нет. Пожалуйста. Что это такое? Короче, я уже при смерти. Вот, блин. Вот, ё-моё, ну как? Как я мог так протупить? Так, ответка. Отлично. Я очень хочу... Это был последний раз, когда он еще меня не до смерти он забил. И тут должен быть кое-что очень важное. Рычаг. Так, вроде у нас все есть, в принципе. Сначала ложим это. Угу. Оп. Лифт. Так, стойте. Что там надо сделать для лифта? Так, ну окей, давайте. Так, теперь мы валим. Да. Да. О боже, это походу тот Макс. Мне даже его жалко стало. Так, походу мы сейчас пройдем. Я надеюсь. Точно, что давай. Все, начнем. Нет. Нет. И не дождешься. Так, запрыгиваем туда. Хоп. Ну давай же. Все. Вниз опускаемся. Все мы. А ты сюда не достанешь. Я тебе говорю. Но это ты, понял? Вообще мне тут будет говорить что-то. Козлина. Так. Ребят, я не знаю, как тут кого-то спасти, потому идем сами. Но когда я узнаю, я снова сниму эту игру, и мы посмотрим. Я еще вернусь. Все, вы сбежали от маньяка. Время прохождения. Да, конечно, мы прошли, так скажем, не очень. Честно. Так, глобы мне не надо. KFC там. Так, ладно, назад. Если вам, ребят, понравилась игра, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Всем хорошего настроения. Всем пока!